Сильное домашнее средство, проверенное годами. Когда у нас простуда или грипп, самое неприятное чувство – это скопление слизи. Сироп против скопления слизи. 200 грамм редьки. 200 мл меда. 200 мл лимонного сока. 5-6 зубчиков чеснока. 1 маленький красный лук. Измельчите редьку, чеснок и лук. Смешайте с медом и лимоном. Затем поместите смесь в банку и дайте ей настаиваться в течение 1 недели. Принимать по 1-2 столовые ложки дважды в день, чтобы удалить слизь за 24 часа. Вы можете добавить больше меда и лимона, если считаете, что вкус слишком острый. Друзья, если вы хотите найти больше рецептов и советов по здоровью, загляните в мой телеграм-канал, ссылка на который находится в моем профиле. Будьте здоровы!